Стихотворение называется «А погода вновь закуролесила», читает автор Нина Сондыкова. А погода вновь закуролесила, белый снег идет, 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 звездочки танцуют нежно, весело, намело сугробы у ворот. Спят в сугробах узкие тропинки, утонули лавочки, кусты, белизна. Ни травки, ни былинки. Глаз слепит от этой чистоты. Белыми гирляндами украшены провода, ограда за стеной. Побелели крыши дома нашего. Тополь старый, словно лунь седой. Я ловлю снежинку на ладошку, легкую, как зимушке привет. Дай я рассмотрю тебя немножко. А снежинки на ладошке нет.